Всем привет! Вы на канале Сытый Папа. И сегодня я с вами поделюсь еще одним замечательным народным средством от сильного кашля, сухого кашля. Чтобы лучше отходили мокроты. Когда вот не можешь откашляться, горло дерет очень сильно. Не спишь ночью. Особенно, когда ребенок, это вообще ужасно. Не уснуть ему, бедному, он мучается. Вот это средство самое эффективное, самое простое и всем доступное. Чистим 4 штучки там, ну, смотря большие, маленькие картошки. Нарезаем, заливаем водичкой, не солим. Не надо солить, ничего не добавлять. И ставим на огонь, пока она у нас полностью не отварится. Ну так, сварилась наша картошка. Отлично. Сюда, еще раз повторюсь, ничего не добавляем. Ни соли, ни молока, ни масла. Просто отварили ее, слили воду. Берем толкушку и разминаем ее. Размяли. Вот так вот. Хорошенечко размяли, прям пюре. Так. Накрываем. Можно даже полотенцем накрыть, чтобы она у нас не остывала. Так, приготовили мы нашего человека лечить. Если взрослый или ребенок там, ну, начиная от 5 лет, который может сидеть спокойно за столом, можно это все сделать за столом. Сели на стульчик, накрыли пледом, ну, одеялом, там, большим полотенцем теплым. Берем нашу картошку, открываем, у нас идет вот такой вот пар. И аккуратно, чтобы не обжечься, там человек не должен сильно низко голову держать. И вот так туда ее убираем, закрываем все края. Наклоняемся над картошкой, не обжигаясь, но чтобы дышать. Ртом вдыхая вот эти вот пары. Но не обжечься, самое главное. И дышим так, сидим. Можно пропотеть, там очень хорошо помогает отхаркиваться. Все мокроты выходят. Вы после первой процедуры сразу почувствуете, как вам легко становится. А вспомнила я про этот рецепт, потому что очень многие комментарии писали, что не могут по той или иной причине пить молоко. У кого-то аллергия, у кого-то ребенок не любит молоко. Попробуйте вот этот рецепт. Замечательный. А если ребеночку 2 года, 3 года, ну он маленький еще, и сам он так не может сидеть, то садитесь с ним на диван, на кровать, усаживайте его между ног, берете вот эту кастрюльку, чтобы не обжегся он, обматываем вот так вот хорошо полотенчиком побольше, чтобы не этот. Садитесь вместе с ним, между ног его держите, ручки ему придерживаете. Берете туда, засовываете также картошечку, накрываетесь, плотно края все закрываем. И вместе с ним дышите этими парами. Но вот такой еще один интересный, полезный рецепт я вспомнила. Рецепт своей бабушки. Я думаю, что он вам тоже понравится и тоже поможет вылечить кашель. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. До новых встреч. Пока-пока.